Вместе 107 лет. 100 лет Низому Сариеву и 7 правнуку Эраджу. Ты счастлив, правнук, ты черных дней не видел, ты криков матерей и слез детей не видел. Не видел ты взаимодавцев злых и гнета богачей не видел. За счастье на земле, за счастье своих детей, внуков, за счастье народа боролся и трудился всю свою долгую жизнь Низом Сариев. Здесь, в горах Каратегина, он вместе с русскими братьями поднял красное знамя свободы, раскрыл своим землякам высокий смысл слов революция, свобода, мир. Рассказывает заслуженный учитель школы республики Муким Набиев. Наш старший брат Низом всегда был и остается участником всех начинаний в нашем районе. Даже несмотря на преклонный возраст, он не может сидеть дома без дела. Его можно встретить везде, в школе, в поле, в саду, на ферме. Это и понятно. Ведь все, что нас сегодня окружает в Новобаде, все блага, которые мы имеем сегодня, все это начинал строить он. В 30-х годах он собрал нас, сирот, кишлачных мальчишек, и организовал первый интернат. Потом он провожал нас учиться в институт. Низом Сариев был первым председателем нашего кишлачного совета, первым нашим депутатом. Первым он остается и сегодня. Все в мире покроется пылью забвенья. Лишь двое не знают ни смерти, ни тленья. Лишь дело героя да речь мудреца. Проходят столетия, не знают конца. Эти слова великого Фердауси можно вполне отнести к герою нашего фильма. Большой след оставил дедушка Низом на земле. Оросительные каналы, фруктовые сады, дороги, мосты, которые действуют и сегодня, всего коснулись его трудовые руки. Всюду он был саркором, то есть ведущим в большом общенародном деле. Но самое большое счастье Низома – его дети. Таджики говорят, сын хороший – это сад отца. Старший сын Мухаммад Раджаб многие годы работал в органах милиции. Погиб при исполнении служебных обязанностей. Никогда он не мирился с человеческой низостью, со злом. Место старшего брата занял младший, Мирзо Ходжа. Гордится старый Низом своим сыном. «Будь всегда справедлив, это главное», напутствует его отец. «В твоей работе любая ошибка может стать горем для человека. Поистине, мудрость, накопленную стариками, пожалуй, найдешь не во всякой книге нравоучений». Каждый человек хочет научить детей тому, чему научила его самого жизнь. Дедушка Низом – знаток народной медицины. Он знает лечебные свойства многих трав. И эти знания он передал сыну Тураджону. Теперь Тураджон – главный врач одной из республиканских больниц. Еще два сына работают в животноводстве.
Мухибджон – главный зоотехник колхоза, а Хасанджон – главный ветеринарный врач Гармского района. Часто приезжает старый низом сюда, на поля совхоза имени 40-летия Таджикистана, директором которого является его сын Ариф Джон. Когда-то на этих землях низом Сариев со своими товарищами организовывали первую артель. И он приезжает сюда не для того, чтобы опять и опять вспоминать прошлое. Его интересуют и сегодняшние дела совхоза, его успехи. Да и сыну повидать, обнять его. Ведь Ариф Джона только на поле и можно увидеть. Много дел у него. Обо всех детях Низома Сариева в рамках одного короткого фильма рассказать невозможно. Посудите сами. У него 14 сыновей и дочерей, 110 внуков, правнуков и праправнуков. И самое удивительное, патриарх семьи Сариевых знает всех по именам, даже всех невесток внуков и мужей внучек. Кто, где и кем работает. Все заповеди народной мудрости «посади дерево», «вырасти сына» и «покарай зло» Низом Сариев перевыполнил. هر وقتی که نام پدر میگویم من در پیش نظر خود شخصی جسور عادل. Обычно, рассказывая о родителях, говорят сначала о матери. У нас была замечательная мать, добрая, веселая. Но каждый раз, когда речь заходит об отцах, передо мной предстает образ смелого, справедливого, трудолюбивого, заботливого по отношению к семье человека. Таков и мой отец. Он пережил две эпохи – эпоху феодализма и эпоху социализма. Пережил тяжелые военные и послевоенные времена. И я теперь уже сам отец, понимаю, сколько трудностей ему пришлось испытать. Результатом всего этого явилось то, что все его дети сегодня участвуют в социалистическом строительстве, активно трудятся в обществе развитого социализма. Отец научил нас главному в жизни – быть трудолюбивыми, быть честными, любить людей и все трудности встречать достойно. Я вспоминаю строки народной поэзии. Все улыбались, плакал ты смешной, в тот час, когда на свет пришел впервые. Так путь пройди, чтоб в час последний твой ты улыбался, плакали б другие. Истина, если каждого старика можно уподобить мудрой книге, то в Новобаде добрая сотня таких книг, собранных воедино. Часто собирает совет старейшин председатель Новобадского поселкового совета Ахмаджон Гульджонов, ветеран войны. Вот смотрю я на этих молодых стариков и не перестаю удивляться. Сколько сил и энергии, сколько мудрости в них. Смотрю и радуюсь. Радуюсь за них, за наш народ, за нашу советскую страну. Вот дедушка Низом. Воевал в гражданскую, был неоднократно ранен. Строил первые колхозы, первые школы, больницы, детские сады. Прожил долгую, трудную жизнь и не устал.
Много его ценных предложений внесены в план работы поселкового совета, и все они претворяются в жизнь. Все, что делается в поселке, в совхозе, не проходит мимо внимания Низома Сариева. Молодежи он часто любит рассказывать такую легенду. Давным-давно, еще до советской власти, обрабатывал Девканин землю. Устал, снял тюбетейку, положил ее рядом и лег поспать. Проснулся. Что такое? Земли нету. Искал свою землю Девканин, не может найти. Потом поднял тюбетейку, а земля оказалась под ней. Вот таким бедным Девканиным и был до революции сам Низом Сариев. Обрабатывал маленький клочок земли, пас в горах байский скот. А когда прогнали богачей, взяли всю землю себе, провели воду, посадили большой сад, яблоком которого нет равных во всей республике. В народе говорят, если сын орешек, то внук ядрышко. Было так всегда. Отец передает своему сыну, сын внуку и так далее. Сегодня сыновьям некогда, внуков обучают дедушки. Это один из последних садов дедушки Низома. А для внука Ираджа все это первое, и первое его дерево. Первое дерево Низома Сариева стало большой чинарой. Им вместе 107 лет. 100 лет Низому и 7 лет Эраджу. Для нас еще сейчас 4 часа дня. Ну, для меня сейчас не 4 часа дня, ребята. Ну, мы так и не думали, Уотти. Что ты делаешь с моими помидорами? Он их поливает, но я же их ем, козлы. Ну,